собрались здесь сегодня для того, чтобы выразить свою позицию по поводу ситуации, в которой оказался первый и единственный крымско-татарский телеканал АТР. Трагичные события, которые произошли год назад, никого не оставили равнодушным. Все мы следили за новостями из Крыма. И одним из немногих источников правдивой информации являлся телеканал АТР, который продолжал свою работу, несмотря на давление со стороны нынешней крымской власти, АТР пришлось заплатить за свою объективность, оказавшись под угрозой закрытия. Мы призываем мировое сообщество взять обязательство по недопущению закрытия, закрытия телеканала АТР. Мы обращаемся к президенту Украины, как гаранту Конституции, с просьбой обеспечить гражданам исполнение конституционных прав. Наш телеканал АТР единственный конституционный который сейчас существует, чтобы вы не закрывали. Можно вас попросить? А что а это? Не да, это цензура. То есть мы хотим иметь его слово говорить. Нам это запрещают. Мы хотим обратиться к мировому сообществу, к президенту Украины, чтобы все-таки помогли нам э, воссоздать возобновить работу канала, потому что... Этот канал является основой нашей культуры, то есть без него мы потухнем. Мы собрались, чтобы нас услышали крымские ну, власти, вот, чтобы не закрывали наш единственный крымско-татарский телеканал. Как вы думаете, на сколько диеви есть? Э, ну, я думаю, честно, я не знаю, дойдет ли до них это нет, но мы обращаемся не только к Крыму, мы обращаемся ко всему миру, чтобы нас поддержали. Я пришла поддержать канал АТР, потому что я очень ценю. Это единственный крымско-татарский канал, который так долго собирался, так долго мы его хотели. И вот он наконец-то появился. На нем появились крымско-татарские песни, концерты, передачи мне бы хотелось, чтобы этот канал рассматривали не только с политической точки зрения сейчас в Крыму, а его рассматривали как хранитель крымско-татарской культуры, потому что очень важно, ведь сейчас крымская власть сказала, что она готова сохранять крымско-татарскую, украинскую и русскую культуру в Крыму. Вот, собственно, и отвечайте за свои слова.